І запросили сьогодні до дискусії, до зустрічі з нами пане В'ячеслава Ліхачова, експерта Конгресу національних громад. Можемо вас сюди покликати. І хотіла б одразу поцікавитися. Я знаю, що ви зараз проводите дослідження правоекстремістської діяльності в Україні. Просмотрю чьи-нибудь и проведать эти фильмы, ну, может быть, будет от российского, что вам, разумеется, убачиваю, что сюда будильное до украинских терминов в этих фильмах. Добрый вечер. Uh, меня зовут Вячеслав я хочу, как было сказано, ну как перемещение сел, конечно, в украинской практике не было. Вы вынуждены были, безусловно, депортации и репатрианты после развала Советского Союза. Понятно, что к нам больше имеет отношение тематика ну, второго отчасти, а скорее третьего фильма. А, да, действительно, на протяжении последних лет я занимаюсь мониторингом активности правых радикалов в Украине и в первую очередь мониторингом преступлений на почве ненависти, то есть физических нападений и актов вандализма, других преступлений, иногда даже актов терроризма, которые совершаются на почве России, если говорить про это. скажите, вы недавно говорили в интервью, что, по крайней мере, за 2009 год таких случаев стало меньше. Как, как можно в этом удостовериться и как бы сделать такие выводы? Ну, я не уверен, насколько стоит занудно и подробно рассказывать о методологии мониторинга. Действительно, сейчас недавно обнародовали итоговый доклад за 2009 год о преступлениях на почве ненависти и некоторых других проявлениях ксенофобии. Действительно, по итогам 2009 года в результате насилия на почве ненависти пострадало меньше людей, чем в 2007 и 2008 году. Если говорить о динамике, то где-то с 2006 года в Украине происходит резкий рост количества нападений на расовой почвы, начинаются убийства. Речь идет о десятках пострадавших человек в 2006 году, в 2007-2008 году речь идет о приблизительно 90 случаях, в которых мы уверены. Мониторинг подразумевает достаточно серьезную проверку, если основание предполагать, что мотивом совершения преступления была именно расово-этническая ненависть, поэтому цифры, которые фигурируют у меня в мониторинге, это минимальные цифры. На самом деле количество случаев гораздо больше, но это вот те, те данные, в которых мы уверены. В 2007-2008 году в результате нападений расистов пострадали приблизительно 90 человек в каждом году. В 2007 году было 6 человек убито, как мы считаем, в результате нападения на, на почву ненависти. В 2008 году — 4 человека. В 2009 году по результатам мониторинга получается, что приблизительно в 2 раза меньше людей пострадало, и нет ни одного случая, по которому достоверно можно сказать, что было убийство на почве ненависти. Есть несколько случаев, в которых мы сомневаемся, но поскольку общий принцип мониторинга говорит только то, в чем мы уверены, в 2009 году не было случаев, в которых мы уверены, что убийство происходило на почве ненависти. А, на самом деле спад начался где-то с весны 2008 года. То есть он, слава Богу, продолжается последние два года. Такая уже устойчивая тенденция, которая связана с рядом факторов, и не в последнюю очередь с активизацией работы правоохранительных органов в этой сфере. А, несмотря на то, что последние два года фиксируется спад, у нас сейчас ситуация гораздо хуже, чем она была в 2004-2005 годах, хуже, чем во многих странах Восточной Европы, судя по данным, которые мы имеем, сравнивая с результатами мониторинга, примерно аналогичным нашему, что проводится в Польше, в Венгрии, в Румынии, и гораздо лучшая ситуация, чем в России, где преступление на почве ненависти, вот эта субкультурная война, носит десятки жизней каждый год. Если вы позволите, я бы уточнила, хуже в чем у нас ситуация по сравнению с Польшей и Венгрией, и оглядываясь э, на то, что в Венгрии к власти приходит партия э, с такими ну, крайне правыми по крайней мере правыми взглядами, это как-то влияет всегда политика на ситуацию? Ну, пока еще не к власти, пока они еще только очень удачно выступили на выборах, получив третий результат. А, хуже я имею в виду по количеству пострадавших в результате российских нападений. Понятно, что есть несколько срезов, по которым можно смотреть ситуацию с ксенофобией общества. Это может быть социологический срез, то, как думает население в целом о национальных меньшинствах, о приоритете этнической так называемой нации и так далее. Можно смотреть по тому, какой результат имеют праворадикальные партии, какую политику проводит государство, можно смотреть все его политики, можно смотреть количество преступлений на почве ненависти, когда я говорил о том, что у нас ситуация хуже, чем...